Здравствуйте, дорогие друзья! Снова с вами я, Сергей Зенин, передача «У камина» и студия Movie Stars. Сегодня у нас в студии Западнова Наталья Леонидовна. Здравствуйте, Наталья Леонидовна. Здравствуйте. Чем для вас значим город Нижневартовск? Это моя родина, я здесь родилась и выросла, окончила школу, потом по окончании университета приехала сюда работать. С этого началась моя трудовая биография. В школе номер 1 города Нижневартовска, что в старой части нашего города. Здесь родился мой папа, и здесь могилы моих предков, так что это моя малая родина. Спасибо. Расскажите, пожалуйста, о созданных вами творческих проектах в нашем округе. Я создавала творческие проекты не только в нашем округе, а и в Тюменской области тоже, потому что с 91 по 99 год я жила и работала в Тюмени. И, наверное, вы слышали, может быть, о таком проекте, как «Ребячья республика». Если мы создавали этот проект для детей и подростков круглогодичного действия, который действует и по сей день. В нем реализуются очень интересные программы. Затем мы воссоздавали движение студенческих строительных отрядов, студенческую весну для вузов Тюменской области, фестиваль «Студенческая весна». Он очень популярен на сегодняшний день среди молодежи и студентов. И воссоздавали по всей области, в том числе и на территории Ханты-Мансийского автономного округа, молодежные биржи труда и различные молодежные предприятия. Это были первые проекты. Когда я переехала работать в правительство Ханты-Мансийского автономного округа, то мы реализовывали очень большой для нашего региона проект, который назывался «Формирование единого социального комплекса на территории Ханты-Мансийского автономного округа Югры». Что включал в себя этот проект? Первое. Это формирование такой социальной инфраструктуры, которая бы была удобна для жителей нашего региона. Можно было, в принципе, наверное, сосредоточить все медицинские учреждения только в одной столице региона, в городе Ханты-Мансийске, но мы поступили по-другому. И Центр высокотехнологичной медицинской помощи начали развивать в 4 кластерах. На базе города Нягани, на базе города Ханты-Мансийска, города Нижневартовска и города Сургута. И точно так же развивали высшее образование. То есть на сегодняшний день профессиональные учебные заведения среднего, среднеспециальные и высшие учебные заведения у нас есть в 3 городах: Ханты-Мансийске, в Сургуте и в Нижневартовске. Это классические университеты, педагогические университеты, которые включают в себя различные институты и направления деятельности, востребованные на современном рынке труда. Кроме того, этот большой амбициозный проект формирования единого социального комплекса включал строительство различных проектов инфраструктуры в области спорта, в области культуры, в области образования, в области здравоохранения и в области социальной защиты. Тогда было очень мало, когда мы начинали, практически не было учреждений, например, социальной защиты такого, в котором мы сейчас находимся вместе с вами, Сергей. И в течение достаточно длительного времени это все появилось, и сейчас этим пользуются люди. Хорошо. Наталья Леонидовна, вы стали руководителем проекта «России важен каждый ребенок». Расскажите, пожалуйста, о нем. Это партийный проект «России важен каждый ребенок». И проект этот направлен на помощь детям с различными заболеваниями, с особенностями развития. Он так и называется «России важен каждый ребенок». И в рамках этого проекта реализуется очень много интересных программ, в том числе, например, фэшн-концерт, о котором вы знаете. В нем принимает участие город Нижневартовск уже 3-й год. И принимают ребята с ОВЗ, участие ребята с ОВЗ. Причем этот проект и начинался для детей и для молодых с ограниченными возможностями. Почему?
потому что мы хотели показать, что возможности безграничны и мир безграничен. Я очень рада, что он удался, этот проект, потому что для многих это стало стимулом развиваться и расти дальше в профессии, следить за своим здоровьем и многое-многое другое. У людей появилось другое качество жизни, появилось огромное количество друзей. Так что этот проект «России важен каждый ребенок» очень интересен. Хорошо. Расскажите о мерах, направленных на поддержку молодых инвалидов нашего округа, которые будут реализовываться у нас в игре. Ну, у нас нет такого понятия, как молодые инвалиды или пожилые инвалиды. Мер поддержки, социальной поддержки для различных категорий населения у нас всего 94. В том числе для инвалидов реализуется порядка, наверное, 18 различных мер поддержки. О них можно прочитать на сайте правительства региона, Департамента социальной защиты молодежи. Департамента социальной защиты населения и социального развития населения. Какие это программы поддержки? Это возможность получить, например, сертификаты на средства технической реабилитации и выбрать за счет этого сертификата себе то средство технической реабилитации, которое в данный конкретный момент необходимо. Это санаторно-курортное лечение и многие другие. Хорошо. Хватает ли у вас времени заниматься домашним хозяйством? И какое у вас любимое блюдо? У меня хватает времени, конечно, заниматься и домашним хозяйством, хотя его времени никогда не бывает много, его всегда немножко не хватает. Приходится иногда красть время у сна, например. А какое у меня любимое блюдо? Да много любимых блюд. Это блюдо, которое готовила моя мама когда-то для меня в детстве, сейчас готовлю я. Ну и, наверное, в различные времена года что-то нравится особенно. Спасибо, Наталья Леонидовна, за интересный рассказ. Если вы не против, приглашаем вас в молодежную видеостудию и предлагаем поделиться опытом приготовления одного из ваших любимых блюд. Ну пойдемте, Сергей, поделюсь. Гузель Тропанец и Тимур Мулыкаев. И сегодня у нас в гостях замечательный гость, Западнова Наталья Леонидовна. Скажите, пожалуйста, что мы сегодня будем с вами готовить? Мы сегодня будем готовить баклажанную икру. Приступим. И немного горького перца. Приступаем? Приступаем. Значит, сейчас мы соединяем все, что есть у нас на тарелочках. Держите, Тимур, и соединяйте. Так, теперь мы кладем помидорчики. Помидорчики. Баклажанчики. Теперь мы кладем запеченный лук. Лук. Да. И я начинаю готовить и мелко резать перец, а вы начинаете мелко укроп. Значит, чтобы острый перчик был не очень острым, мы должны удалить из этого перчика все перегородочки, что мы сейчас сделаем, и мелко его порезать. Я не знаю, у кого какие вкусы, поэтому я натерла только 2 головки чеснока. Если нам это будет недостаточно, то мы с вами добавим еще. Хорошо. Наталья Леонидовна, расскажите, пожалуйста, какое еще блюдо вы любите готовить в кругу семьи? Ну, я люблю готовить различные супы, люблю готовить борщ, люблю готовить рыбные котлеты, так что вот. А теперь нам необходим с вами блендер. Это блюдо хорошо тем, что оно является практически диетическим, но одновременно и очень вкусным. И теперь нам нужно ложку и соль.
немножко не прооперировалась. Ну и, пожалуй, все, если вас это устраивает, можно пробовать. Я рада. Теперь нужно угостить всех ребят. Можно приготовить дома? Да. Можно? Я рада. Порадуете своих родных и близких? Да. Я думаю, что это здорово. Ну что? Спасибо вам, Наталья Леонидовна. Сейчас мы начинаем дегустацию. Конечно. За стол надо За стол, да. Ну уж ты им что-то совсем мало кладешь. Мне кажется, что надо побольше. Это полезно что-то? Да, она полезная. Ее можно и на завтрак, и на ужин. И на обед. Я думаю, что